Всем привет, с вами я Александр. Сегодня поговорим про вашу безопасность. Имитация замены запасного колеса на дороге. Первое. Устанавливаем упоры под машину, ставим наручник, выставляем треугольник. Если кто находится в машине, пусть сидят, дверьми не хлопают, потому что жестко с кузова падает. Я подонкратил даже на ровной поверхности. Колесо у меня не снимается. Значит, что берем с собой фанерку, какие-то досочки, подложки, чтобы поднять подвеску. Берем ключи, проверяем запаску, как говорится, на земле. Если долго она будет стоять, она может, видите, быть пустой. Так что, ребята, всем удачи на дорогах, старайтесь не ломайтесь и будьте аккуратны. Останавливайтесь в специально отведенных местах.